Господин президент, господа, Путин хочет решить кризис на Украине военным путем. Он не понял, что проблемы человечества не решаются ни солдатами, ни оружием. Наоборот, и проблемы России так не решаются. Он мыслит и действует неверно. Мы осуждаем его. Однако это то же самое мышление царившее и царящее на Западе в отношении Югославии, Афганистана, Ирака и Ливии. На место конфронтации систем пришло столкновение интересов США и России. Холодная война закончилась, но подобная противоположность интересов может обрести схожие черты. США хотят получить больше влияния и сохранить имеющееся влияние и Россия хочет получить большее влияние и сохранить имеющиеся влияние. В качестве стержневых слов в отношении России назову лишь Грузию, Сирию, Украину. Хотя действия Путина и осуждаются, нужно понимать, каким образом обострилась ситуация. Я скажу вам недвусмысленно, все, что НАТО и ЕС могли сделать неверно, они сделали неверно. Начну с Горбачева в 1990 году. Он предложил общий европейский дом, распуск НАТО, организации Варшавского договора и концепцию совместной безопасности с Россией. Все это НАТО отклонило. Оно сказало, хорошо, распустим ОВД, но НАТО останется. И из оборонительного союза НАТО становится союзом интервентов. Вторая ошибка. При объединении Германии госсекретарь США, наш бывший министр иностранных дел Геншу и другие министры иностранных дел заявили Горбачеву, что НАТО не будет расширяться на восток. Это обещание было нарушено. НАТО осуществило резкий рывок в сторону России. Бывший министр обороны США Роберт Гейтс поспешный прием восточноевропейских стран НАТО назвал грубой ошибкой. А попытку Запада пригласить Украину в НАТО грубой провокацией. Не я это заявил, а бывший министр обороны США. В-третьих, было принято решение разместить ракеты в Польше и Чехии. Правительство России сказало, это задевает наши интересы в области безопасности. Мы не хотим этого. Запад это вообще не интересовало. И он продолжал свое. Затем НАТО много раз грубо нарушало международное право в Югославии. Это признает даже бывший канцлер Шрёдер. Сербия не нападала на другое государство, и не было решения Совета Безопасности ООН. Однако были бомбардировки, и Германия была задействована в них впервые с 1945 года. А жители Косово на референдуме смогли принять решение об отделении от Сербии. Я тогда подверг жесткой критике нарушения международного права и сказал вам, в случае с Косово вы открываете шкатулку Пандоры. И если вы разрешаете это в Косово, то вы должны разрешить то же самое и в других местах. Вы меня обругали, вы не приняли это всерьез. Причем вы считали себя победителями в холодной войне, для которых не действовали прежние нормы. Я говорю вам, баски спрашивают, почему им нельзя провести референдум, хотят ли они быть частью Испании или нет. Каталонцы спрашивают, почему им нельзя провести референдум? Хотят ли они быть частью Испании или нет? Конечно, то же самое теперь спрашивают жители Крыма. Нарушая международное право благодаря праву, основанному на обычае, можно создать новое международное право. Это вы знаете. Однако я остаюсь при мнении, что отделение Крыма было бы нарушением международного права. Так же, как и отделение Косово было нарушением международного права. Но я знал, что что Путин сошлется на косу, и он сделал это. Теперь вы, госпожа, федеральный канцлер, заявляете, но это же совсем другая ситуация. Может быть, но вы не осознаете нарушение международного права. Это нарушение международного права, уважаемая господа Рот. Спросите-ка у судьи, будет ли считаться кража из благородных побуждений не кражей по сравнению с кражей не из благородных побуждений. И он вам скажет, это останется кражей. Вот в чем проблема. Когда нам господин Штрук заявил, Германия должна защитить свою безопасность на Гиндукуше, а теперь господин Путин заявляет, Россия должна защитить свою безопасность в Крыму. Между прочим, у Германии не было флота на Гиндукуше, и он был заметно дальше. Тем не менее, я говорю, оба высказывания неверны, но остается вот что. Если многие страны, нарушившие международное право, обвиняют Россию в нарушении международного права, то это неэффективно и неубедительно. Это факт, с которыми мы имеем дело. Как и вы, госпожа федеральный канцлер, Обама говорил Обама о суверенитете и территориальной целостности государств, но оба этих принципа были нарушены в Сербии, Ираке и Ливии. Запад считал, что может нарушать международное право, поскольку холодная война завершена. Были серьезные недооценены интересы России и Китая. Россию при Ельцине, который часто был пьян, вообще не принимали всерьез. Однако ситуация изменилась очень поздно вы ссылаетесь на принципы международного права, возникших в годы Холодной войны. Я руками и ногами за, но принципы должны действовать для всех, иначе быть не может. Затем были трения между ЕС и Россией и за Украину. Обе стороны действовали одинаково. Борозу, председатель Еврокомиссии, сказал, или таможенный союз с Россией, или договоры с нами. Он не сказал и то, и другое. Он сказал или-или. Путин сказал, или договоры с ЕС, или с нами. Оба мыслили и действовали одинаково. Они допускали только одну возможность. Это было грубейшей ошибкой с обеих сторон. Ни один из министров иностранных дел стран Евросоюза не попытался вести диалог с Россией и вообще принять во внимание оправданные интересы России в сфере безопасности. Россия опасается, что после тесных связей с ЕС, НАТО придет на Украину. Она чувствует, что вокруг от нее сжимается кольцо окружения. Теперь Украина. Министры иностранных дел ЕС и НАТО вообще не приняли во внимание историю России и Украины. Они никогда не понимали значение Крыма для России. В украинском обществе глубокий раскол. Но это не принималось во внимание. Глубокий раскол проявился уже в годы Второй мировой войны. Это заметно и сегодня. Восточная Украина тянется к России, западная Украина тянется на запад. В настоящее время нет ни одного политического деятеля на Украине, который бы смог представить все общество. Это печальная правда. Однако есть Совет Европы и Организация по безопасности и сотрудничеству в Европе, ОБСЕ. В последнее время вы ими сильно пренебрегали, госпожа федеральный канцлер, господин министр иностранных дел. Денег для организации все время выделялось меньше, потому что считалось, что эти организации не важны. Но это единственные организации, где состоят как и Россия, так и Украина. Поэтому мы должны снова усилить эти организации, а не разглагольствовать об исключении России. Это вообще неправильно. Их нужно укреплять финансами. Затем было сильное обострение ситуации на Майдане. Затем были снайперы убиты. Ходят разные слухи. В подобных ситуациях много врут. Поэтому мы предлагаем создать международную комиссию для расследования. Мы, но прежде всего народ Украины, имеем право знать, что произошло. Кто и за что несет ответственность. Я рад, госпожа федеральный канцлер, что вы нас поддерживаете. На Майдане было много демократических сил, но также и фашистов. Запад прямо и косвенно принимал в этом участие. Затем министр иностранных дел Штайнмайер, министр иностранных дел Франции, Польши и Янукович заключили договор с оппозицией. А теперь они говорят, что из-за бегства Януковича договор является несостоятельным. Это неверно. Люди на Майдане отклонили его со значительным перевесом. А вы, господин министр иностранных дел, на площади также не агитировали за этот договор. И только после того, как договор был отклонен, Янукович покидает Киев. Затем заседает парламент и отстраняет Януковича от власти с почти 73% голосов. Но по конституции должно быть 75%. Ретген и другие говорят, ну да, мол, революции не получается соблюдать конституцию. Парой процентов больше, парой меньше. Да, но Путин ссылается на Конституцию и говорит, что не было большинства предписанного Конституции для отстранения президента от должности и ссылается на письмо Януковича. Кроме того, при голосовании в парламенты кругом были полно вооруженных людей. Это не было демократично. А на референдуме в Крыму следующее воскресенье тоже будут вооруженные солдаты. Это тоже не демократично. И вот самое интересное, госпожа федеральный канцлер. Вы говорите, что по конституции Украины такой референдум запрещен. Так когда действует Конституция и когда не действует? При отстранении президента от должности она не действует, а в случае с Крымом она вдруг действует. Вы должны знать, признаете ли вы Конституцию Украины как единое целое или по частям, если вам это нравится. Это мне знакомо, и я это не люблю. Затем было образовано новое правительство. Его тут же поддержали президент Обама, также ЕС и правительство Германии. Госпожа Меркель, Вице-премьер, министр обороны, министр сельского хозяйства, министр охраны окружающей среды, генеральный прокурор, они все фашисты. Руководитель Национального совета безопасности был основателем фашистской партии «Свобода». У фашистов важные посты, например, они доминируют в секторе безопасности. И фашисты еще никогда добровольно с властью не расставались, даже с ее частью. И здесь уже на основании нашей истории, как минимум правительство Германии, должно было провести границу. Когда австрийская партия свободы Хайдера вошла в правительство, то прекращались контакты и так далее. А в случае с фашистами с Украины ничего не делали. У свободы тесные контакты с НДПГ и другими нацистскими партиями в Европе. А председатель партии Олег Тягныбок заявил буквально следующее. Я цитирую. Запомните, что он сказал. Начало цитаты. «Берите оружие, сражайтесь с русскими свиньями, с немцами, с жидовскими свиньями и прочей заразой». Конец цитаты. Повторяю, этот человек сказал, начало цитаты, «Берите оружие, сражайтесь с русскими свиньями, с немцами, с жидовскими свиньями и прочей заразой». Конец цитаты. Уже сейчас на евреев и левых ведется охота. И вы молчите? И с этими людьми свободы вы еще разговариваете? Я считаю это скандал. Я это четко заявляю. А теперь вы собираетесь вводить санкции. Путину это не понравится. Санкции обострят ситуацию. Кисин же прав, бывший госсекретарь США, когда говорит, что санкции это не выражение стратегии, а выражение отсутствия стратегии. Это же относится и к участившимся полетам военных над Прибалтикой и Польшей. Что это вообще такое? Считая, ну кое его соратников заблокированы, потому что на них краденные деньги. Мой вопрос. А вы раньше про это не знали? Второй вопрос. Почему, собственно, только эти счета? А что с миллиардными состояниями олигархов, которые поддерживают другие силы? Там почему ничего не делаете? Какой односторонний подход? Есть только путь дипломатии. Во-первых, Запад должен признать законные интересы России в Крыму, касающиеся безопасности. Как это, между прочим, понял госсекретарь США Киев, необходимо найти статус, с которым могут жить Украина, Россия и мы. России нужны гаранти гарантии, что Украина не будет членом НАТО. Во-вторых, перспективы Украины. Играть роль моста между ЕС и Россией. В-третьих. На Украине нужно начать процесс, обеспечивающий понимание и примирение между Западом и Востоком. Может быть, это будет статус конфедерации или федерации. Может быть, это будут два президента. Я упрекаю ЕС и НАТО в том, что до сегодняшнего дня не найден контакт с Россией и его не ищут. Это нужно изменить принципиально. Безопасности в Европе ни без, ни против России нет, только с Россией. И если когда-нибудь выход из кризиса будет найден, то преимущество будет состоять в том, что наконец-то все стороны проявят уважение международному праву. Благодарю вас.